Добрый день, уважаемые зрители! С вами Елена Ледней. Давно уже собиралась показать свою коллекцию золотых, так называемых колод Таро. Ну, здесь у меня еще и один оракул есть, и вот, наконец, собралась. Золотые колоды я очень люблю. Ну, вот они так вдохновляют меня, скажем так, на работу, а учитывая, что скоро. Наступит год огненного петуха по восточному календарю. Я думаю, что с этими колодами я буду работать вот в течение года и использовать их часто. Итак, ну, наиболее используемая в работе колода это золотой тароботичелью. Я являюсь автором методического пособия по работе с этой колодой. Великолепный золотой такой флер добавляет эстетики и добавляет, ну скажем так, э, волшебства что ли в эту колоду. Посмотрите, как красиво переливается все это на солнце или на свету. Автор этой колоды болгарский художник Атанас Атанасов, вдохновленный образами картин Сандра Батичили, художника эпохи раннего итальянского возрождения, он создал вот такую колоду. В этой колоде есть и э, образы Мадон и образы Венер. Очень много их, очень много женских образов. Есть, э, скажем так, образы мифологические, есть образы христианские. Ну вот такая она немножко неоднозначная, но тем не менее она абсолютно универсальная. Но э, дает эмоционально окрашенный ответ, в принципе, на любой вопрос. Поскольку здесь много женских образов, много Мадон, много Венер, то эту колоду я предпочитаю использовать для раскладов на тему зачатия, беременности, родов, материнства. Также она хороша и для вопросов взаимоотношений, и для вопросов финансовых, поскольку здесь все-таки вот присутствует вот это золото. Очень она хороша. Вот такая вот замечательная колода, великолепная. Рубашка двусторонняя. Можно работать на прямых и перевернутых картах. Но это опять-таки на любителя, кто как предпочитает. Несмотря на то, что колода построена на системе Уэйта, я все-таки предпочитаю работать с ней на прямых позициях, потому что ну, как-то вот произведение искусства не очень хочется переворачивать Верх ногами. Но это чисто вот, скажем так, мое личное восприятие. В книге я даю и прямые, и перевернутые карты, вернее, их значение. Я работала с перевернутыми картами на этой колоде, но вот пришла все-таки сейчас к такому решению. Так, еще одна, вот видите, такая уже затертая коробочка. Еще одна часто используемая мной колода, это Таро Нефертари. Она тоже построена на базе Таро Уэйта, но сделана в таком египетском стиле. Здесь использованы в качестве прообразов египетские фрески в основном. Есть, конечно, египетская мифология. Я работала с ней как с колодой системы Уэйта, но в этом году вышла книга Елены Коломенской по Тароне Фертари, в которой автор очень подробно рассматривает именно вот египетскую подоплеку колоды. Вот, то есть все египетские боги расписаны. Так что, скажем так, я получила ту дополнительную информацию, которой мне не хватало по этой колоде. Вот. Колода тоже имеет двустороннюю рубашку. Можно работать на прямых, можно работать на прямых и перевернутых позициях. Это дело вкуса. Далее. Приобретение этого года – это золотое универсальное таро. Есть у меня обзор этой колоды на канале. У меня колода издательства Fire, существует еще колода издательства Los Carabao, Ну вот у меня Fire колода. Рубашка двусторонняя, ну поскольку это универсальная колода, тут я уже работаю с прямыми и перевернутыми картами. И тоже очень-очень так красиво все сделано, очень, особенно старшие арканы, вот они просто великолепные. Младшие тоже хороши, но у младших, я уже говорила, есть один небольшой минус. Это отсутствие полностью пропечатанных пентаклей золотом. Вот. Ну вот, э, авторы, где-то я читала, что авторы решили таким образом э, искусственно состарить колоду, то есть придать ей вот какой-то вот такой э, эффект старины. Но мне, честно говоря, такой эффект не очень нравится. Я бы предпочла, чтобы все было пропечатано. Вот, Допустим, в кубках. В кубках как-то оно так не так заметно, а в пентаклях вот не очень мне это нравится. Тем не менее, колода рабочая. Колода очень красивая. Очень красиво пропечатано вот это вот золото. Поэтому, особенно старший аркан, это просто сказка. Смотрите, какая прелесть. Поэтому это хорошая рабочая колода, универсальная. Любые вопросы можно с ее помощью рассматривать. Далее. Еще одна из моих рабочих колод, но которую я использую для себя и редко для своих знакомых, это Таро Золото Икон. В оригинале эта колода называется Золотое Таро Царя. Автором ее также является Атанас Атанасов. Он э, является знатоком средневековой живописи, Знатоком канонов церковных канонов христианской средневековой живописи, и он создал колоду на основе вот тех самых канонов. То есть я хочу подчеркнуть, что то, что вы видите в этой колоде, это не иконы, как многие ошибочно полагают, это образы. Художник создал эти образы на основе канонов средневековой живописи. А тогда можно было изображать только какие-то вот такие библейские сцены. Младшие арканы, вот они вот как-то такой маленький рисунок имеют в серединке и больше э, ориентированы на изображение э, символов, количество определенных символов, да, определенные стихи, определенные масти. Старшие арканы и карты двора. Вот, это либо... Ну, э, карты двора, кстати, это просто. Ой, ну, скажем так, э, здесь нет каких-то конкретных прообразов. А вот что касается старших арканов, то здесь есть конкретные прообразы. И... Сейчас что, что такое. Вот, допустим, здесь вот у нас пустая карта. Георгий Победоносец с крылатым змеем. Вот старшая концерт. Здесь у нас есть даже и, так, вот отшельник такой великолепный. То есть это все конкретные прообразы. Я сейчас не буду о них говорить, потому что у меня нет такой задачи. Но я вам скажу, что я пользуюсь книгой Дмитрия Невского. Хочу показать еще. Дмитрий Невский издал книгу по этой колоде, и там он разобрал все. Прообразы либо это какие-то библейские сюжеты, либо это христианские святые как прообразы, либо это, собственно, Божественная Троица, либо Иисус Христос как вот здесь на императоре и так далее. То есть мне книга Невского очень пригодилась, потому что мне хотелось знать обо всех этих прообразах. И кроме того, он там еще дает молитвы колода, ну она тоже имеет двустороннюю рубашку, но опять-таки у меня рука не поднимается, работа с ней на перевернутых позициях, потому что очень красивые эти картины. Я ее использую, как я уже сказала, только для себя и для своих близких, и только по вопросам здоровья. Но вот так она у меня хорошо легла на вопросы здоровья. Она очень хорошо диагностирует состояние здоровья человека, перспективы выздоровления. Эм, опять-таки, можно посмотреть, допустим, стоит ли там обращаться к такому-то врачу, или стоит ли применять тот или иной метод лечения, или, может быть, нужно поискать еще что-то. То есть вот такие вот достаточно серьезные вопросы я смотрю на этой колоде. Но я скажу, что она действительно не для масс широких. У меня она все-таки колода индивидуального пользования за редким исключением. Я могу посмотреть кому-то из своих э, близких, знакомых, друзей, вот тоже опять-таки какие-то серьезные вопросы здоровья на ней. И еще я на ней делаю аффирмации и медитации на конкретные арканы, когда мне хочется, чтобы э, у меня или у моих близких э, период выздоровления ну, прошел хорошо и э, чтобы можно было его ускорить. Вот. Такая колода. Так, дальше. Второй Висконти, старшие арканы. Это подарок моей подруге, моей коллеге, ведущего редактора серии Ларец Таро, Татьяна Андреевна Демьяненко. Второй Висконти. Вот для старших арканов, для э, раскладов на старших арканах, эта колода просто прелесть. Она просто чудесная, великолепная. Замечательная, ну что сказать, абсолютно рабочий инструмент, прекрасный. Единственный минус это большой размер. С моими маленькими руками это неудобно. Я всегда хотела приобрести колоду стандартного размера. Вы видите, что она у меня есть, я все-таки ее приобрела. Меня только смущало то, что э, я э, не смогу работать с непрорисованными младшими арканами, потому что все-таки это у нас не уэйт. Но Видимо, система Уэйта настолько во мне сильна, что у меня вот это вот Таро Висконти работает как Уэйт. Я имею в виду вот младшие арканы. Вот они не прорисованы, и у меня, видимо, сразу просто в памяти всплывает значение тройки кубков из Таро Уэйта, и все, она у меня работает как Уэйт. Но мне же проще, как бы, она у меня абсолютно рабочая. Вот такая великолепная скоробейская позолоченная колода. Просто великолепная. Существует книга к ней Ларисы Кузнецовой и Фетисовой. По старшим арканам там есть интересные мысли, интересные, да, действительно. Но э, младшими арканами как-то я не впечатлилась, поэтому книгу не приобретала. Но еще раз повторю, по старшим арканам там есть интересная информация. Вот такая вот колода. Да, самое главное, я же не сказала. Она у меня замечательно работает по финансовым вопросам. Вот если. Э, нужно узнать, да, будут ли деньги, и если выпадет какая-то карта, ну, естественно, позитивная, допустим, та же шестерка пентаклей, то деньги будут сто процентов. Ну, я так утрирую, конечно, но тем не менее, вот масть пентаклей не работает отлично. То есть вот если бы течели, допустим, будет показывать эмоциональное восприятие финансового положения, будь то прибыль или убыток, то э, Висконти не сюкает, Висконти просто показывает, будут деньги или не будет денег. То есть вот так все очень четко и по делу. Поэтому вот для финансов я использую также еще и эту колоду. Так. Золотое Таро Кэт Блэк. У меня есть обзор этой колоды на канале. Великолепная твердая коробочка. Это колода Use Games Systems. Книга, в которой даны на английском, конечно, значение всех карт, и в конце еще автор э, приводит э, источник, скажем так, своего вдохновения. То есть э, это коллажная колода, она взяла э, из, в смысле она, автор взяла образы из различных средневековых э, картин, Иногда из нескольких, и вот она пишет, допустим, откуда взялся тот или иной символ, с какой картины, кто ее автор, когда она была написана. То есть автор подошел к написанию книги очень ответственно. И это радует. Единственное, что не радует, что это английский язык. Колода заламинированная, так, очень конкретно. А позолота на торцах карт. Вот э, некоторые люди говорят, что им некомфортно работать с золотыми колодами, потому что, ну, вот такими я имею в виду потому что золото отвлекает, от золота рябит в глазах. Я не знаю, у меня ничего не рябит, ничего не отвлекает. Но для тех, кого отвлекает, но хочется вот такого вот золотого эстетизма, я могу порекомендовать вот такую вот замечательную колоду. Абсолютно универсальную. Автор постаралась изображение подобрать как можно ближе к классике Уэйта. Колода яркая, красочная, можно работать опять-таки на прямых и перевернутых позициях. Вот так что вот, рекомендую такую замечательную колоду. Ну и она, конечно, будет очень долго служить, потому что карты, ой, карты. Карты здесь очень и очень такие плотные. Так. Что у нас еще? Ага. Золотое флорентийское таро. Эту колоду мне подарили есть своя история, но в рамках этого видео я не планировала рассказывать эту историю, потому что это займет время. Автором этой колоды также является художник Атанас Атанасов. Так, это рекламки всякие. Вот, то есть тоже очень красивая колода. Я работала с ней, но э, отложила, по крайней мере сейчас пока что я ее отложила, потому что это французская школа я привыкла работать с колодами английской школы Таро вот. во французской школе значения младших арканов особенно могут отличаться но есть карты просто потрясающие посмотрите, какая прелесть девятка мечей красота вот, но опять-таки вот кто работает во французской школе Таро вот для тех эта колода, я думаю, что будет одной из самых часто используемых. Ну и безусловно, она очень красива, просто великолепная. Ну, рубашечка такая скромненькая, но зато двухсторонняя. Двусторонняя, Можно работать так-так. У меня она скорее, скорее все-таки как э, коллекционный вариант такой. Так. И, наконец я еще приготовила для обзора египетский оракул. Коробочку уже сняла, но покажу. Посмотрите, какая прелесть. Великолепный. Египетский оракул. Тоже скоробейский. Я вообще не очень люблю работать с оракулами. То есть я их использую в основном для себя. Для каких-то вот самых таких насущных, самых бытовых, повседневных вопросов. Но я увидела рецензию на эту колоду на сайте Ларца Таро. Рецензия принадлежит авторству Эльзы Хопотниковской, мастера Таро и Оракулов. И эта рецензия была написана настолько вкусно, что я не удержалась и приобрела этот замечательный Оракул. Сначала скажу про книжечку. Книжечка мультиязычная, но в конце есть значения на русском языке. И они даны достаточно... ну я бы сказала, что достаточно толково. Информации хватает. В основе этого египетского оракула лежит цыганский оракул, я думаю, что вы знаете, что это такое. То есть э, здесь ну, почти все то же самое, только в египетском стиле. Вот, я покажу карты, и вы увидите, что в принципе образы легко читаемые. Вот торговец, например, да, образы узнаваемые в основном. А если какие-то неузнаваемые, значит в книжечке все прописано. Здесь есть э, соответствие игральным картам и различные, да, номера, э, соответствие игральным картам и различные еще египетские иероглифы. То есть для тех, кто хорошо разбирается в египетской мифологии, для них... Э, информации будет больше, чем просто вот, если мы смотрим на картинку. Вот, допустим, карта вора. Помните, да, в цыганском оракуле тоже такая есть. Но здесь вот интересный такой элемент, да, глаз, глаз, гора, да, око Божье, то есть вот как ты там, как ты там не воруй, а Боженька на тебя все равно смотрит. То есть, э, как бы, да, от э, всевидящего ока не укрыто. Вот, карты очень яркие, красочные, очень красивые очень мне нравится. Единственное, что мне не нравится, так это их размер. Потому что вот моя рука и практически вот в ладонь, и тасовать их ну, не очень удобно. Да, теперь о позолоте. Позолота здесь на торцах карт. Но если сравнить по качеству, то, конечно, золотому Таро, где тоже позолоченные торцы, эта колода очень сильно уступает. Здесь уже эта позолота вытерлась частично. Да, вот такая еще рубашечка. Двусторонняя великолепная. И когда я эту колоду получила и вскрыла, она вот так вот была вся, вот так вот слипшаяся. И мне пришлось приложить определенные усилия для того, чтобы эти карты все э, друг от друга отделить. И в процессе немножко это позолота послезала. Вот это минус. Но в остальном это хороший рабочий оракул. Для тех, кто любит работать с оракулами и для тех, кто умеет читать образы, да, у кого хорошо работает интуиция и э, визуальное восприятие, те с этим оракулом очень легко и быстро сработаются. Да, вот такая коробочка, еще с такой ниточкой и веревочкой. все. Э, да, описала все золотые свои колоды. И также хочу напомнить, что э, в преддверии нового года по китайскому календарю, в преддверии года огненного петуха, я провожу мастер-класс по новогодним раскладам в городе Одессе. Приглашаю всех желающих. Мастер-класс этот я буду делать на золотых колодах, золотом универсальном Таро, золотом Таро Боттичелли и Таро Нихертай. Вот эти колоды я выбрала для работы и буду на них делать расклады, показывать, какие расклады можно делать. Ну вот как бы. И попутно буду объяснять особенности работы той или иной колоды. Итак, дорогие друзья, спасибо вам за внимание, а одесситов приглашаю на свой мастер-класс.